Приветствую вас, друзья. Меня зовут Евгений Додолев. В эфире программа «Золотая рыба». В трех-то полях он один. Да. Мать Да. дай бог каждом uh -huh. это что <свят> это совершенно другой характер были еще персонажи такие где он там такой правильный но это уже такие нюансы черточки uh -huh. не обязательно же яркой кря краской так мазюкать себя uh -huh. мазывать или это яркая там хохляцкая характерностьсти или вот грузин там или или Ар, Арвенин. Может, есть, значит, есть... мы с вами люди советские, я подумал, когда вы сказали для нас совершенно нет ничего в, в этом совершенно. эпитете. Это просто вот, ну, как бы ну, краска. как Да, говорят. краска. А сейчас ведь просто в, в социальных сетях могут просто забанить за это слово вообще. Это называется язык вражды. Это называется. Вот удивительное, да, что происходит в этом отношении. Народ все равно смеется у меня есть такой персонаж вот с этим с этой яркой характерностью ну чуть-чуть это это у меня в спектакле два мужа а... по цене одного ага. я играю такую мадам которую приехала чтобы ты ни стала выдать дочку mm. дамочка с-под вороне же тоже вот с этими делами то я не поняла так а ну иди сюда дочь она ну, иди в хату что такое вот они же все равно неистребы у нас большой разницы был актер и нормальный там вроде как парень говорящий по-русски но он говорит, да меня у хату тут поселили то вот, в москве <сум> то есть в гостиницу он да хата такая <сум> <сум> то есть с этими всеми куда это никуда не исчезает а <сум> потом актеры рожденные там в малороси у них это аке как они неистребимы так называем так и я сказал вам <сум> вот эти вот все все дела и если ты чуть-чуть хотя бы намекнешь на какую-то характер что в этом обидного не знаю грузинская какая обаятельная интонация грузинская армяне они тоже не могут акценты избавиться вот это кто по-рвецкий не говорит они всегда говорят вот с этим такие такие ки чуть-чуть мелодия дорогая дорогая да то приветствую вас друзья меня зовут евгений додолев в эфире программа золота рыбы